Мне пришла посылка из H&M. Лежит она. Лежит. И все не до нее. То мы в разъездах, то я устала, мне лень. Раньше я посылки прям обожала открывать. Сейчас, наверное, их много становится и уже немножко не так интересно. Я покажу, что я заказала. Это одежда для дома, шорты и майка с Микки Маусом. Сейчас померяю размер S, посмотрите, как он будет на мне. И второе, вот смотрите, здесь что? Делайте ваши ставки. Как думаете, что здесь? Саш, ты знаешь что? Даже не догадываешься? Калькулятор? Нет, я тебе показывала. Зачем мне калькулятор? Это носки? Нет. Та-дам! Это формочки для печенья, которые я заказала еще в H&M Home. У них удобно, в общем, сайт H&M и H&M Home. Он как бы два в одном. Знаешь, как Victoria's Secret и Pink. И доставка, ну, сразу в одной коробке. Че ты? А Саша так делает? Типа, ой, как интересно. Смотрите, здесь кролик. Такая формочка. Пингвин. И лось. Или олень. Вот здесь вот очень удобно, не обрезает. Вот так нажимаешь. А с этой стороны получается острая. И можно просто взять глазурь, вот так залить печенье, две точки тыкнуть, черные, все, у вас пингвин. Две точки тыкнуть, у вас олень. Ну, зайца тоже легко раскрасить. И сейчас я померяю свою одежду для дома, а вы напишите, как она вам. Точно? Ну вот, напишите, как вам. Очень приятная такая хлопковая футболочка, шорты. Там несколько было расцветок, но я выбрала вот эту. Так смотрится размер S. Ничего нигде не давит, что самое важное. Хожу дома в рубашке с длинным рукавом, получается, постоянно закатываю. И немножко жарковато, если под низ надеть штаны, поэтому решила взять шорты и футболку. Шорты можно миксовать с другими футболками, это очень удобно, короткий рукав, не мешает работать. В общем, вот такие пироги. Стоит чуть больше 1000 за комплект. У меня никогда раньше не было домашней одежды, по-моему, из H&M. Таких комплектов точно не было. И вот могу сказать, что они такие хорошенькие, приятные и легкие. Но особенно было бы приятно купить его со скидкой рублей за 600. Кстати, футболку можно носить и на выпуск. Тогда смотрится вот так. Напишите, как лучше, по вашему мнению. Мне, в принципе, что так нравится. Можно спать, можно что-то потом делать. Еще здесь есть такие разрезики. Достаточно откровенно. Я мариную шашлык. Мы завтра с родителями едем в лес. На наше место, на нашу поляну. Хотим пожарить шашлыки, полюбоваться видом. И папа еще в детстве рассказал мне очень классный рецепт маринада. Он прям для меня самый любимый. Лук через мясорубку, соль и выжать лимон. Ну и мясо. И это фантастика. Соль, перец. Просто очень вкусно и всегда получается хорошо. И, кстати, мясо у меня индейка. Бедро индейки. Без косточки, только филе. У меня на 1,5 килограмма мяса, 4 луковицы. Лука надо много, поэтому у меня вот такой, смотрите, есть крупный. И 1 лимон. Сперва лук нужно порезать на четвертинки. Затем прокрутить его через мясорубку. У меня вообще мясорубки раньше в доме не было. Но ради такого дела я попросила у мамы. У нее есть вот такого старого образца. И вот старый образец оказался самым надежным. Мы покупали такую мясорубку электрическую, год поработала и сломалась. Хотя была не дешевая. А вот это никогда не сломается. Правда, одной рукой не очень удобно крутить. Чашки так. Спасибо. Кто-то должен был нажать. Не пугай, напугал меня. Все, прокрутила лук. Вот такой он получается. Смотрите, как много лукового сока. Получается, лук и лимон, они пропитывают мясо, и оно получается очень нежное и сочное. И шашлык должен мариноваться, ну, день. Сегодня вечером замочили, завтра уже можно жарить. Теперь нужно будет порезать мясо, да на такие кусочки, чтобы удобно было жарить на шампурах. Мой папа обожает именно такой способ жарки, не на решетке, а классический, с настоящими дровами, без смеси для розжига, без покупных углей, все такое прям, знаете, как вот раньше. Сейчас порежу, ну и все это дело залью луком и лимоном.
Я раньше думала, куда столько лука? Но здесь такая фишка, вот прям должно быть много. И хорошенечко нужно посолить. Лимон, кстати, тоже можно прокрутить. Вообще можно выжать, а можно прокрутить и протереть через сито, чтобы сок прям весь вышел в мясо. У меня есть вот такой вот дуршлаг. Смотрите, какая конструкция получилась. Теперь вот перевернутый лимон выливаю. Вот так вот растираю. Пахнет лимоном, луком. Уже такой это знакомый запах. Все хорошенечко перемешиваем. Не боимся потерять маникюр. Накрываем крышкой и отправляем в холодильник. А завтра будем жарить. У Сашиного племянника завтра день рождения. И мы с семьей сложились и купили ему вот такой подарок. Что это? Графический планшет. Зачем он нужен? Ну, он хочет дизайнером стать. И говорит, вот мне клево было бы, если бы у меня был такой планшет, чтобы рисовать. То есть ты рисуешь как на бумаге и сразу на компьютер отображается. Это очень удобно, когда ты там что-то дизайнеришь, там баннер рисуешь или иллюстрации, какие-то картинки. Клевая тема для дизайнеров именно. И он уже зарабатывает первые деньги. Да. Ну еще что-нибудь интересненькое про него расскажи. Ну, что, он шапки делает, баннеры, картинки, оформляет инстаграмы, группы. То есть он будет с помощью этой штуки еще лучше и больше, надеюсь, зарабатывать. Как ты о ней узнал, где ты ее купил? Ты Ваком просто это марка популярная среди графических планшетов, поэтому ее взял, отзывы почитал. Ну вот, спасибо. Теперь дальше я. Моя задача красиво это дело упаковать. У меня есть вот такая бумага, темно-синяя, с такими серенькими треугольничками. И я купила универсальную ленту, такую серебристую, она ко многим бумагам подходит. И сейчас я все это дело красиво упакую. Все, подарок упакован. Какая красивая упаковка получилась. Такой легкий бант. Ну вот прям видно, что это для парня. Напишите, как вам. Закупка продуктов у нас сейчас была. Заехали в магазин. И вот сразу, на первый взгляд, скажите, что я буду готовить? У меня есть редиска, лук, укроп, картошка, огурец, кефир. Саша, Ими, я тебя просила взять кефир обезжиренный. Ну, А ты взял жиренный. В общем, я хочу приготовить окрошку первый раз в жизни. Я вообще не любила никогда окрошку, а тут попробовала на даче у родственников. Мне так понравилось, ничего я раньше не ела и не любила. Взяли еще икру, у нас появился хумус. Обожаю его еще со времен Кипра. Редко, кстати, на прилавке. Я, наверное, одна его покупаю, прям сразу хватаю. 80 рублей за банку. Ну и тут творог, молоко, еще вот такой вот йогуртик и авокадо. Сейчас 36 рублей за штуку. Хорошая, мягкая. Ой, а у нас сейчас просто в разгаре дачный сезон. Так получилось, что несколько лет назад у многих наших родственников появились загородные дома. И все в разных частях. У кого-то в Чердыме, это 40 километров от Саратова. У кого-то в Энгельсе, это, через мост. У моих родителей дом тоже за городом, там 30 километров от Саратова. И мы ко всем периодически наведываемся. То туда, то сюда. Все что-то строят, ремонтируют. Там курочки, травка зеленая, огороды, шашлыки, потом окрошка. И такой кайф, вот реально. Так солнечно, так хорошо, даже прям бывает слишком жарко. Очень много сейчас общаемся с нашими родственниками. Приезжаем домой, быстро что-нибудь монтируем, отвечаем на вопросы, делаем свои дела и снова на природу. Вот я раньше не хотела дом, ни в какую, потому что это так вообще сложно за ним ухаживать, боже. А сейчас, когда мы там сидим, 100 квадратных метров, так просторно, так вольготно, курочки, яички. И вообще прям благодать, красота. Мне, конечно, нравится, но я все равно еще не созрела для того, чтобы купить свой собственный участок и там построить дом. А вот Саша периодически мне вот намекает: вот смотри, как хорошо в доме, а вот смотри, здесь у них будет баня, а вот смотри, здесь можно качели поставить. Я такая думаю, я знаю, к чему ты клонишь. Сейчас будет страшный кадр. Мы ездили в Ленту и купили язык говяжий, причем целый. Я научилась его варить там с овощами, и он получается очень вкусный. Но на вид он такой страшненький. И когда варился, был таким страшненьким.
Я просто думаю, на бутерброды вместо колбасы, вот его отрезаешь, хоть это и страшно звучит, и страшно выглядит, но это вкусненько. Хочу попробовать хумус. Смотрите, он с томатами. Пахнет чем-то маринованным. В принципе, похож на кипрский. Давайте возьмем ложечкой, пока варятся яйца на окрошку. Там надо 3 штуки. Я ем. Вкусный? Очень вкусный, как на Кипре. Только, наверное, дешевле. Кто еще любит хумус? Скажите я. В этой кастрюле будет моя крошка. Я прям держу кулачки, чтобы у меня все получилось. И я буду делать ее с куриной колбасой. Вот такая вот она. И еще делюсь отзывом. Наконец-то дошел род. Это шоколады из Доминиканы. 63%. И он продается во всех там киосках сувенирных. $4 стоит. Ну что хочу сказать, как шоколадный эксперт. Не самый вкусный шоколад в моей жизни, но вот он очень ароматный. И здесь высокое содержание какао. Просто я привыкла к более худшим, мне кажется, сортам шоколада. Немного непривычно, поэтому не самый вкусный. Но так, в принципе, неплохо. Как вы знаете, у нас на Бали сломался квадрокоптер, который делал такие красивые кадры с воздуха. Как получилось дело? Он начал садиться. А мы снимали пляж. И уже батарейка там у него садится, он уже пищит. И Саша пошел на посадку. И вот он на высоте, наверное, даже меньше метра летит. И должен был садиться. И в этот момент он выключается, потому что чуть-чуть не хватило батарейки. И прям врезается в песок. Прям так. Шмякс. У него нет никаких повреждений видимых. И он запускается. Он летает, но периодически у него глюки какие-то происходят. Например, камера может сама там крутиться, дергаться в разные стороны, теряется управление. А еще у него бывает, что его мотает, да? Но он как-то живет своей жизнью. Иногда он тебе подчиняется, а иногда он вне твоего контроля. И это страшное дело, потому что мы вот снимали потом на вулкане. Это было очень эмоционально, потому что он не слушался нас, сигнал теряется, он что-то там непонятное снимает. Но благо пару кадров нам все-таки выдал, получилось их вставить, но мы прям перепугались, думали, все. Был момент, что мы его просто не видели, он не откликался, что-то там по своим делам летает. И Саша у нас в Саратове нашел ремонт квадрокоптеров. Мы искали какие-нибудь сервисные центры, но до некоторых мы вообще не дозвонились. И Саша нашел какого-то парня. И сейчас мы с ним встречались. Выходит парень из дома. Я думала, мы приедем в какую-нибудь контору. И он отдает ему квадрокоптер, они что-то там разговаривают. Саша садится в машину, мы уезжаем. Я такая думаю, Саша, ты что, вчера на свет родился? Как ты можешь просто человеку отдать квадрокоптер на ремонт и уйти? Вдруг он его украдет. А он говорит, я сфотографировала его паспорт. В общем, парень на дому чинит квадрокоптеры, недорого, разбирается в них. И чтобы люди не боялись ему отдавать свою недешевую технику, он приносит паспорт, ты его фоткаешь. Ну и вот, он сказал, 2 дня займет разбор квадрокоптера. Сказал, что, скорее всего, на систему охлаждения попал песок. Там было действительно много песка. Саша прям это с кисточкой моей сидел, там все вот так вот вычищал. Но наверняка внутрь что-то попало. И он говорит, из-за того, что песок попал в систему охлаждения, он может глючить. Поэтому его надо перебрать, почистить и заново собрать. Потому что на вид никаких дефектов у него нет. И сказал, что это будет стоить 1500 рублей. Я сделала окрошку, достала ее из холодильника. Хотите посмотреть? У меня такая большая кастрюля. Вот она, чудо природы. Первый раз в жизни я приготовила окрошку. Единственное, она почему-то получилась, по-моему, густоватая. Как считаешь? Да, нормально. Воду разбавим. Да, надо воду разбавлять. Да, из-под крана. Потому что там куча рецептов. На кефире, на сметане, на минералке, на квасе. Я сегодня искала рецепт минут 15. Это очень долго. Пишу, окрошка классическая, рецепт. С горошком или без. На курице или с крабовыми палочками. Боже мой, ну как все делают. Ну, пожалуйста, я не сразу нашла. На швепсе есть? Нет, и на пиве тоже.
Вы, кстати, напишите в комментариях, как больше любите вы, на квасе или на кефире. Вот я не Все-таки пробовала. густовато. Да? Она Мгм. не такая должна быть? Мгм. А что делать? Жидкости больше. Нет кефира больше? Есть. Наливай. Но там кефир по рецепту 500 миллилитров. Я все делала по рецепту. Я налила даже больше. Давай, все выливай. Вот сколько осталось всего. И все равно густая. Да вот рецепт ни о чем. Люди понапишут, потом. Я просто вспоминаю Сашину тетю, как она готовит окрошку. Я с весами готовлю. У меня все Это тут ты по запаришься. штукам. А крошка это то, что ты накидал вот так вот. Вот, а она накидала, что-то там пошинковала, со мной разговаривает, туда не смотришь, шушу. Фантастика. Я тут все ингредиенты у меня по граммам, и все равно не так. Прикольно. Так лучше? Угу. Это что, туда вылить теперь? Я просто хотела попробовать, Ну давай пробуем. как получилось. Ладно, сейчас у меня будет дегустационная порция. Я скажу всю правду. Вкусно? Да. Да. Ну, как у всех. Прикольная. Вот сейчас она хорошая, жиденькая. Вкусный кефир, хорошая колбаса. И, кстати, окрошка то блюдо, которое внешне выглядит, ну, вообще не очень, но на вкус классное. Я помню, смотрела, как наши приезжали на чемпионат мира, и многие иностранцы такие: а что это за блюдо? Нормальное.